обращался к Николаю Николаевичу э, по поводу отсрочки. У меня отец инвалид первой группы. Вот. Долго переживал по поводу посещения ТСК, крайне не хотелось туда идти. Разные варианты рассматривал, но в итоге вот пришел на консультацию, и мы в тот же день отправили документы. Э, и буквально через неделю мне пришла в резерв отсрочка. Еще там борьба будет продолжаться, потому что отсрочка пришла, но еще есть моменты, но отсрочка уже пришла, и она у меня вот на два месяца вперед уже есть. Так что благодарен. Благодарю вас. Да. Я хочу сказать, что, прежде всего, вы звертаетесь, Крім того, знайте, що тільки в законний спосіб, якщо вам хтось щось каже, можна до якогось там ТЦКшника підійти. Що щось там це домовиться, не треба. В общем відкидайте всі ці питання тільки законним шляхом. То що люди змінюються, все змінюється. А закон резерв плюс і всі відомості із кубліково документах залишаються. Того разі потреби мої контакти в шовці профілю, як завжди, ваш адвокат Неклеса.